Мне бы разумную долю цинизма. Трудно быть взрослым в сознании младенца. Знаешь, что самое страшное в жизни? Это твое безразличное сердце. Сделалась я бы разумной и гордой, с легкостью все начала бы сначала, может быть, даже покинула бы город, чтобы с тобой не столкнуться случайно. Но я не циник и даже не сволочь. Я как могла с этим чувством боролась, но каждый раз, когда в городе полночь, я без труда вспоминаю твой голос.